Его празднуют 1 апреля вместе с нами, сотни тысяч школьников. Кто такие птицы? Птица – это песнь и полет. Это голоса наших лесов, полей, гор и пустынь. Песни птиц звучат на земле круглый год. А чтобы птицы поскорее вернулись, послушайте такую закличку. Жаворонки, прилетите, теплую весну принесите, студеную зиму унесите. Зима нам надоела, весь хлеб у нас поела, и соломку подбрала, и мекинку подняла. Уж вы, кулички, жаворонки, залетайте. Таких жаворонков испекла семья Макара Шемикова. Жаворонки, прилетите, студеную зиму заберите. Зима нам надоела, весь хлеб у нас поела. Сегодня мы будем лепить вот таких жаворонков, чтобы к нам поскорее пришла весна. Несколько жаворонков мы уже слепили, разные формы. Очень интересно, что их можно лепить и вот так крылышки делать, и заворачивать жгутиком. Ты сейчас, Макар, какого будешь жаворонка лепить? Вот какой жавороночек еще получился у нас, да? Пышный хвостик такой. Вот. Я хочу сделать Жгутик будешь раскатывать? вот такого. Вот такого жавороночка. А я сейчас попробую сделать еще одного жаворонка, чтобы у него крылышко одно было кверху, как будто бы он уже к нам летит, жавороночек. И вообще здорово, да, Макар, что можно пофантазировать. И тесто мягкое, и можно из него вылепливать, да? И головку. И мне нравится, как клювик из теста, да? Смотри, Макар. Смотри, как клювик. Раз, и клювик получился такой интересный. А чтобы глазки у нас получались красивые, мы их делаем вот из изюма. Изюм он съедобный, потом мы их запечем и будем кушать жаворонки. Сейчас мы так сделаем крылышко ему. Раз. Форму крылышек можно делать надрезами, а можно использовать вот так вилочку. Тоже очень удобно. Так вот. И можно сделать пышный хвостик ему. Такой вот. Красивый. А это крылышко мы сюда немножечко сделаем. Смотри, Макар, как у меня крылышко получилось у жаворонка. Мне осталось сделать только глазки. У тебя получается? Твой жаворонок? Вот, и у тебя получился. Такие глазки мы вставим.
поставить их в духовку и запечь. Вот какие у нас они получились красивые, разные формы. Так, и еще один у нас жавороночек. Вот сюда, мам. Посерединке мы сейчас посадим парочку. Вот, видишь, как я делаю? Как раз у нас все Вот поместились. крестиком. Вот, смотри, мам, вот и вот. Вот такие жаворонки у нас сегодня получились. Получилось. Целая стая жавороночков. Они у нас запеклись, в духовке подрумянились. И вот такие красивые получились. Посмотри, какое небо голубое, отчего так птицы весело поют. К нам идет царица, красная девица, все ее весною ласково зовут. Весна красна идет и песенку поет, а в песенке свирель, веселая капель. Весна красна идет и песенку поет, а в песенке свирель и веселая капель. Если снег повсюду тает, день становится длиннее. Если все зазеленело и в полях звенит ручей, если солнце ярче светит, если птицам не до сна, если стал теплее вечер, значит к нам пришла весна. Птичий день, на планете птичий день. Это главный птичий праздник. Сообщаю это всем. Где ты, солнышко, проснись, где ты, скворушка, вернись. Сыпать снег зима устала, кап, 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 весна настала. Кораблики по лужицам бегут, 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 и травка зеленеет, и там, и тут. Тепло и солнцу рады, березка и сосна. Домой вернулись птицы, домой пришла весна. Самой ранней весной запоет певец весной. Это зяблик распевает про любимый край родной. Наступила весна, и перелетные птицы возвращаются в родные края. Такое поведение птиц обусловлено их природой. Здравствуйте, ребята! Вы меня узнаете? А тем, кто не узнал, разрешите представиться. Я выступаю перед вами, как молодой весны гонец. Я рад увидеться с друзьями, но зовут меня Скворец. Меня вы не забыли? Лишь весна. Я черный грач, проверяю, будто врач. Не болеют ли поля, замерзнем ли тля. С червячками в борозде я найду ее везде. Угадайте, что за птичка? Темненькая невеличка. Белый у меня животик и двойной, как будто хвостик. Всех быстрее я летаю, мошек на лету хватаю. Так беззаботно на лету я щедро сыплю трепер, взвиваясь круто в высоту с земли своей по степи. Среди колосьев я живу, и мой домишко тесен, но нужен весь небесный свод для новых звонких песен. С юга скворушки летят, в новом доме жить хотят, но их домики бывают заняты, а занимают их воробьи. Посмотрите, как бывает. Этот случай был в апреле. С юга птицы прилетели, тает снег, а воробья выгоняют из жилья. Убирайся вон, задира, должен жить здесь я, Скворец. Ни за что! Моя квартира! Я не временный жилец! Я тут в юге и мороз
солнечник, и скворцы будут радовать их своими песнями. Последний. Все, пойдем вешать. Вот и готов Евин скворечник. Весной птички туда прилетят. Давайте узнаем, зачем нам нужны птицы. На нашей планете живут чудесные создания. Они летают и поют, и землю свято берегут. Скажите, дети, можно жить без птиц на свете? Нет. Нет. Что случится, если птицы на земле вдруг пропадут? Букашки, жучки, червячки на деревья нападут и съедят кору, листочки, обгладают ветки, почки. Вот что будет, если птицы все исчезнут, пропадут. И не будет щебетания, дивных трелей соловья, и сороков, стрекотания, чик-чирика воробья. Скучно будет, знаю, дети, жить без птиц на белом свете. Все мы рады вам, друзья, будьте с нами вы всегда. Гнезда вы не разоряйте. Птичьих гнезд не трогайте! Яичек теплых не берите! Нас, друзья вы, берегите! Так, давайте еще. Покормите птиц зимой, пусть со всех концов к вам слетятся, как домой, стайки на крыльцо. Небогатых корма, горсть зерна нужна, горсть одна, и не страшна будет им зима. Сколько гибнет их не счесть, видеть тяжело. А ведь в нашем сердце